Как быстро избавиться от кашля? Все просто. Лови бабушкин рецепт. Столовая ложка сахара. Полная. Ну и карамелизуем. Наливаем в стакан кипяток. Стакан неполный. И погружаем туда нашу карамель. До полного растворения. Вот и все. Микстура готова. Дадим остыть и можно принимать. Для взрослого каждый час по чайной ложке. Для ребенка каждые 3 часа по чайной ложке. Пользуйся.